Приветствую вас, друзья! Сегодня будем менять втулки стабилизатора задние, так как на улице зима, дороги местами, скажем так, неровные. Ну и появился такой небольшой, легкий, прям еле заметный стучок в задней подвеске. По диагностике выяснено, что значит втулки изношены, появился люфт. Вот. Сегодня мы эту процедуру будем делать. Менять задние втулки стабилизатора. Так, ну что, друзья, вот мы забрали из магазина сейчас втулки стабилизатора. Комплект 4 штуки. Можете видеть номер для заказа непосредственно этих втулок. Производство Дания. Не Китай, не Корея, а именно Дания. Качество хорошее. Стоимость данного комплекта, ну, где-то там около 1200-1150, если быть точнее. Ну все, сейчас едем в сервис менять втулки стабилизатора. Так, расположены они вот здесь. С одной стороны откручиваем два болта и с другой стороны. Вот второй. Снимаем вот эту скобочку после откручивания двух болтов и размыкаем сами втулочки. Они из двух частей. Места посадки новых протираем, убираем отложения. И приступаем одевать новые. Они должны защелкнуться с двух половинок они. Все, вот таким образом. Так, аналогичную операцию проделаем с другой стороны. Из двух половинок их собираем. Для характерного щелчка вот они защелкнулись. И прикручиваем их обратно. Поджимная скоба. Два болта. Так, вот они старые сняты. Есть небольшая выработка. Друзья, мы с вами поменяли втулки стабилизатора. Стук пропал. Процедура, как вы видели, несложная. Можно делать самому при наличии подъемника. Ну вот, собственно, как-то так. Все, всем пока.